Ну вот, дорогие друзья, сегодня мы собрались здесь для чего? Собрались мы для того, чтобы здесь, вдали от Кремля, вдали от Болотной площади, вдали от Поклонной горы, наконец-то выразить свое, то, что накипело. Власть нам не дает в Москве высказывать. Тут движение «Пень», мы проводим наш несанкционированный митинг сегодня здесь. Никола Ленивцев. Для начала я зачту вам некоторые тезисы, которые пришли мне в голову, пока я сюда ехал. Вот собакам голос дан от природы, а нам? Как сказать? Поэтому мы и собрались сегодня здесь. Всякое живое существо определимо в четырех измерениях. Первое. Измерение продолжительной теплоемкости, обозначенная в примечаниях практически всех трудов по совместимости верхнего и нижнего, как Э. Второе измерение продолжительной энергозависимости, обозначенная в примечаниях практически всех трудов по совместимости верхнего и среднего, как Э. Третье. Это измерение малой газообезвоженности, обозначенное в примечаниях практически всех трудов по совместимости среднего и нижнего, как ВИ. Ну и четвертое измерение. Это измерение малой водооставленности, обозначенное в примечаниях практически всех трудов по несовместимости верхнего, среднего и нижнего, как нет. Поэтому никто не вправе менять или приумалять то, что ему не принадлежит. Ни американцы, ни китайцы, ни гималайцы, ни борисоглебцы, ни кривичи, ни якутайцы. Поэтому мы. Поэтому у нас и золото, и серебра, всего у нас в достатке. И девок, и птиц разноцветных, всего у нас в достатке. Поэтому мы и хотим сегодня сжечь эту градирню, чтобы вздрогнули американцы, задумались китайцы, образумились гималайцы. Борисоглебцы, чтоб тоже образумились. Взялись за ум кривичи и якутайцы. Еси огонь сей благодатный, пожрет жир и древовесие окаянное. Есись огонь сей разноцветный, развеет дурман и будин жиропёсый. Еси огонь сей, сей огонь сей, еси сей огонь сей, еси сей, сей, сей огонь сей, еси сей огонь сей, еси сей огонь сей, еси сей огонь сей, еси сей. Но наш митинг не был бы митингом, если бы мы не спели, как это принято у нас, наши протестные, зовущие Россию к светлому будущему, к свободе, к прозрачности выборов, песни. День за днем идут года, и Россия молода, возродится навсегда. День за днем идут года. Подпеваем. День за днем идут года, и Россия молода, возродится навсегда. День за днем идут года. Еще раз. День за днем идут года, и Россия молода, возродится навсегда. День за днем идут года.
Мы молодые пни России. Мы победим без всякой силы. Давайте все вместе. Мы молодые пни России. Мы победим без всякой силы. Мы молодые пни России. Мы победим без всякой силы. Мы молодые пни России. Мы победим без всякой силы. Мы молодые пни России. Мы победим без всякой силы. Я забуду никогда, как прекрасно, когда